Давайте поговорим о респираторных инфекциях у собак. Все мы хорошо знаем комплекс респираторных инфекций человека, называем его ОРВИ. Есть ли подобное заболевание у собак? Да, конечно, есть. Называем мы немножко по-другому. Это комплекс вольерный кашель. В этот комплекс инфекций входят как вирусные инфекции, так и бактериальные. Среди вирусных инфекций собак респираторных есть особо опасные. Самая опасная инфекция – это чума плотоядных. Она представляет смертельную опасность и для молодняка, и для взрослых собак. К счастью, все собаки практически вакцинируются регулярно от этого заболевания, поэтому на данный момент мы его встречаем редко. Но оно особенно опасно для бродячих собак, для собак в приютах, то есть для тех животных, которые живут в тяжелых условиях. Обостряется это заболевание главным образом в холодный период года. Для собак домашних, благополучных, вакцинированных, какие инфекции наиболее опасны? Чаще всего это аденовирус второго типа, парагрипп и бордетелла бронхисептика, бактерия. Ну и, конечно же, в респираторном тракте постоянно присутствуют условно-патогенные бактерии, которые при снижении иммунного ответа могут активизироваться, проникать в нижние дыхательные пути и вызывать вплоть до воспаления легких. Насколько респираторная инфекция опасна для собаки? Что нам делать, если собака закашляла? Как правило, острая респираторная инфекция у собак в большинстве случаев, как и у человека, проходит без нашего вмешательства в течение 7-10 дней. Поэтому, если собака закашляла, в первую очередь обращаем внимание на общее состояние. Что с аппетитом, что с активностью. Если собака бодрая, веселая, хорошо кушает, с удовольствием гуляет, при этом кашляет, то пока что не беспокоимся. Но если у собаки даже нет кашля, но при этом она вялая, не хочет кушать, надо срочно обратиться в ветеринарный центр, поскольку единственным симптомом пневмонии, который является осложнением респираторной инфекции, может быть снижение аппетита и активности. Какие факторы провоцируют обострение вирусных и бактериальных респираторных инфекций зимой? Конечно, в первую очередь это переохлаждение у тех животных, которые подвержены. Здесь нужно адекватно оценить, насколько ваше животное может быть подвергнуто переохлаждению. Если это животное, которое живет в вольере, если это щенок или наоборот пожилая собака, если это собака с дефицитом массы тела, собака с хроническими заболеваниями, риск переохлаждения, естественно, повышается. Поэтому таких животных, возможно, на самый холодный период года все-таки лучше либо утеплять вольеры, либо содержать в теплых помещениях. Конечно, собаки гладкошерстные более подвержены, чем собаки длинношерстные. Напрямую зависит риск от размера собаки. Чем собака меньше, тем площадь поверхности тела у нее относительная больше к массе тела. Соответственно, больше собака теряет тепла, меньше, труднее согреться. Поэтому маленьких собачек редко содержат в вольерах, но тем не менее, если вдруг таких собачек зимой все-таки надо утеплять. Второй риск, который возможен и который на самом деле для нас чаще актуален, это перегрев. Из страха переохлаждения владельцы часто слишком кутают своих питомцев. Особенно если это молодая, энергичная, взрослая, здоровая собака, и мы ее одеваем, она на улице активно двигается, выделяет гораздо больше тепла, чем мы, и риск перегрева повышается. При перегреве иммунная система страдает не меньше, чем при переохлаждении. Третий момент, о котором надо помнить, это отопление. Животные, которые содержатся в домашних условиях, так же, как и мы, страдают от пересушенного воздуха. Сухой воздух нарушает реологические свойства слизи защитной на слизистых оболочках дыхательных путей, что приводит к частым обострениям ринитов, трахеитов и других респираторных проблем. В период года, когда интенсивно работает отопление, могут нам помочь увлажнители воздуха.
Ну и проветривание помещений, конечно, нормализует влажность в помещении, и если помещение слишком жаркое, опять же, выравнивает температуру. Большинство животных здоровых, взрослых прекрасно чувствуют температуру окружающей среды, и если, допустим, речь идет о голых собаках, собаках без шерсти или короткошерстных собаках, если им холодно, они будут искать более теплое место, они могут прятаться в домиках, соответственно, им надо предоставить такую возможность, они будут прятаться там под пледы, одеяло. У щенков до 4 месяцев не сформированная терморегуляция. Они не могут не чувствовать, что они переохлаждаются. Таким животным нужен повышенный контроль. Как правило, это решается просто присутствием мамы. Их согревает мама. Если мамы нет, соответственно, мы должны проследить за тем, чтобы такие животные не переохладились. Животные, скажем, в тяжелом состоянии, больные, лежачие, также, даже если они чувствуют, что им холодно, у них просто нет физической возможности найти более теплое место. Мы также должны за этим проследить. В целом, надо сказать, что если собака содержится в хороших условиях, получает сбалансированный рацион, вы регулярно проветриваете помещение, увлажняете, собаки средних и крупных размеров регулярно получают хорошую физическую активность, это является отличной профилактикой не только респираторных, но и всех остальных заболеваний. И даже если мы столкнемся с респираторной инфекцией, то, скорее всего, переживем ее без осложнений. Кошки. Кошки в холодное время года также могут испытывать обострение хронических респираторных заболеваний. Чаще всего это связано с сухостью воздуха в помещении из-за отопления. Увлажнители воздуха, регулярное проветривание, при этом не забываем о том, что на окнах должны стоять защитные решетки.